Я опять делаю шаг назад. Усмиряю себя перед Твоим величием. Иисус, мой Господь, мой Учитель, наш наставник. Пожалуйста, приди сегодня. Проясни нам Твои мысли, Твое Слово. Дай, чтобы до всех нас дошло то, что Ты хочешь от нас. Спасибо, что Ты будешь говорить через Твоего раба сегодня, как сосуд Твой. И, Господь, Твоим Духом Ты подкрепишь эти слова. И, Господь, мы выйдем оттуда и будем знать четко, что и когда нам делать. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Откройте, пожалуйста, книгу Исход. Исход, 23 глава. Буду читать проповедь сегодня на теме причина твоего ограничения. Причина твоего ограничения. Я не хочу сказать ограниченность, потому что это будет чуть-чуть не так тоже понято. Будем говорить ограничения. Будем читать 27 стиха. Глава 23, а стихи 27 по 30. Или можно по 33. Right. 23 глава, 27 стиха. Ужас мой пошлю перед тобой, и в смущение приведу всякий народ, к которому ты придешь, и буду обращать к тебе тел всех врагов твоих. Пошлю пред тобою черней, или шершней, и они погонят от лица твоего евеев, хананеев и хетеев. Не выгону их от лица твоего в один год, чтобы земля не сделалась пуста и не умножились против тебя звери полевые. Мало-помалу буду прогонять их от тебя, доколе ты не размножишься и не возьмешь во владение земли сей. Проведу пределы твои от моря Шермного до моря Филистимского и от пустыни до реки. Ибо предам в руки ваши жителей сей земли, и прогонишь их от лица твоего. Не заключай союза ни с ними, ни с богами их. Не должны они жить в земле твоей, чтобы они не вели тебя в грех против меня. Ибо если ты будешь служить богам их, то это будет тебе сетью. Alright. О чем здесь речь идет, друзья? Бог обещал дать землю своему народу. Кто считает себе частью Божьего народа на этом месте? Конечно, мы его народ. И для своего народа Бог определил не только просто для народа всем общем. Каждому в отдельности Бог определил и обещал землю обетованную. Поэтому это называется так. Землю обетованную. Потому что Он обещал нам землю. Когда вы читаете Ветхий Завет, часто вы видите колено, название колен, название семьи, семейства, перечисляется. Почему? Потому что Бог не просто берет общее. Вот я дам Израилю землю. Вот вам дам землю. Нет. Он дал Израилю землю в лице каждого народа, каждого в отдельности. Каждой народности, каждой семьи в отдельности, каждой личности в отдельности.
Поэтому, когда речь идет о земле Божьей, которую Он обещает нам дать, когда речь идет о той земле обетованной, которую Он уже нам дать, речь идет о том, что Бог желает дать нам, не лично, свою землю обетованную. Давайте мы все скажем, Бог уже имеет имеет для меня отдельную мою землю обетованную. Это для меня. Это не наша. Не то, что принадлежит тебе вместе. Нет, это моя земля обетованная. Это твоя земля обетованная. Каждому народу Бог дает свою землю обетованную. Вы слушаете меня или нет? Так что, дорогой мой, если ты пришел в это царство, ты освобожден из Египта, из Израиля, точно так, как Израиль был освобожден из Египта. Мы освобождены из Египта греха, из мира сего, для того, чтобы были даны свою конкретную землю, каждому в отдельности обетованную. Поэтому кто-то призван заниматься бизнесом, кто-то призван заниматься индустрией, кто-то призван образованием заниматься, кто-то призван спортом заниматься. Но ради какой цели, для чего Бог дает? Он уже дает нам мою землю, чтобы я мог наполнить эту землю славу Господне, славой Господне, чтобы я мог принести Царство Божье и Его волю, так как на небе, сюда на землю, чтобы я мог утвердить Его завет и Его заповеди, и Его волю, и Его принципы работы, Его мир, Его радость, Его добра, Его праведность на ту территорию. Что такое территория? Это сфера твоего влияния. Это та сфера деятельности, куда Он вам присылает, Он вам дает. Чтобы мы могли принести туда Царство Божье, мою удел, который конкретно мне дает. Это, если вы пастор, это может быть, допустим, город Москва. Это может быть город Москва. Или это может быть всего лишь район в этом городе. Или отрасль в этом городе. Или направление жизни в этом городе. Или какой-то профессионал в этом городе, определенной профессии в этом городе. То есть каждый имеет свой именно основное призвание, которое у него должно быть. И тут, после того, как они уже вошли в эту землю, они ожидали, что Бог сразу им даст землю обетования. Сразу Бог мне даст миллион. Сразу Бог мне даст политическую партию, чтобы сделать меня президентом. Сразу Бог мне даст то и другое. Так не бывает. Он, конечно, может сразу дать. Потому что 27 стих, он говорит, ужас мой пошлю перед тобой. То есть у Бога нет проблем. У него есть достаточно оружия, чтобы так сделать, что ту сферу жизни, куда он тебя призывает, чтобы все там перешло по твоей власти. У него сила есть, у него есть достаточная власть, чтобы это делать. Он говорит, что ужас его один, чего стоит. Ужас его один достаточно, чтобы заставить, допустим, кто-то говорит, в России нельзя заниматься нефтью, нельзя заниматься металлом, потому что это только мафия держит это, или люди, у которых есть какие-то сделки или конкретные связи наверху, наверху, и это все схвачено, нельзя. Но если Бог тебя призывает, что это твоя земля, и если Он это тебе дал, что это твое направление, то ему не тяжело послать его ужас так, что никто не захочет заниматься этим делом Божьим. Что все уйдут отсюда, и только ты один останешься. И такие свидетельства уже есть. В одном городе, здесь тоже бывшем Советском Союзе, продавали универмаг. И все хотели купить этот универмаг. Но они перестреляли друг друга, 16 человек. 16 организаций, крупные. Так что все начали бояться. И когда все уже боялись, это уже универмаг лежит мертвым грузом, никто не хочет его взять. Именно тогда Бог проговорил верующему брату. И говорит, я хочу, чтобы ты это взял. Он говорит, у меня нету денег, Господь. Я тебе дам спонсоров. Он поехал на Запад, он договорился с бизнесменом верующими, что мы выкупим. И когда он пошел в мэру, городской администрации, чтобы получить, что его начали пугать там даже еще.
Его начали уговаривать вообще. Что ты что? Сколько уже труп? Сколько крови пролито на это самое? Пожалуйста, если ты не хочешь умереть, не возьми. И она была отдана ему за дешевку, как мы говорим. За дешевку. За дешевку, мы говорим так, да? По дешевке была отдана ему. Потому что никто не хотел его взять. И они даже все равно не верили, что он возьмет. Думают, что его убьют. Но когда Бог идет, он говорит, что он идет впереди нас. Он может его ужас послать перед нас так, что все сбросят все, нам только подбирать надо. Ужас мой, пошлю перед тобой. Алло, скажи кому-то рядом с тобой, нет проблем, чтобы тебе захватить ту землю, которую Господь тебе дает. Абсолютно, серьезно. Бог может это делать. Нет проблем в этом. Если Бог говорит, что это твоя земля, ты можешь. Скажи кто-нибудь, ты можешь. Кто-нибудь скажите, я могу. Захватить ту землю, куда Господь меня направляет. Ужас мой, пошлю перед тобой. И в смущение приведу всякий народ. Бога нет проблем привести в смущение любой народ, который Он направляет тебя. Если Он тебя направляет туда, если ты принимаешь Его призыв, если ты веришь Ему, если ты верой наступаешь на эту землю сначала, и молитвой ты идешь впереди, Бог идет впереди тебя. И буду обращать к тебе тыл всех врагов своих. Видите, что мы должны знать по поводу нашей земли, мою землю и твою землю? Дело в том, что ту землю, куда Бог вас посылает, и меня посылает, эта земля все равно уже занята по-любому. Скажи кому-то, твоя земля уже занята кем-то. Это правда. Даже если это церковь, это место уже чем-то занято. Даже если это какое-то служение в городе. Допустим, когда пастор Саша, ты приехал сюда, уже были пастыря в этом городе. Уже были пастыря в этой стране. И почему ты еще говоришь? То есть тем людям, те народы, которые занимают это место, они никак не поймут, что ты еще говоришь, что это тоже твой удел. Как это так? Мы же здесь. Бог не может тебе это дать. Как это поможет Бог тебе? Разве Бог не знает, что мы здесь? Но это просто потому, что они не понимают. И даже они сами, прежде чем они сами получили их удел в этом же городе, оно уже было занято кем-то все равно. Поэтому, если вы огорчаетесь и разочаруетесь от того, что кто-то начинает церковь в городе, вашем церковь, или в вашем бизнесе, кто-то начинает этот же бизнес, или кто-то занимается вашей деятельностью, и из-за этого вы огорчаетесь и нервничаете, потому что вы духовные младенцы всего лишь нашего. Вы не понимаете Бога и духовный принцип. Любую землю, которую Господь дает, а вы знаете, сколько еще людей будут рождаться? Им всем придется разделить всю эту землю, которая уже захвачена нами все, занята нами все. И нам еще придется разделять и с теми людьми, которые еще будут рождены, еще которые рождаются. И те, которые в школе, в институте, они еще придут в эту же землю захватить. Делить с нами. Так что успокойся вовремя, пока ты инфаркт не получишь. Я никогда еще не беспокоился, даже на грамм, от того, что какие-то церкви открываются в моем городе. Никогда еще. Никогда еще даже не задумался об этом. Даже не думал. Разумение все оставит на своем месте. Alright? Так что любая земля в миру, в бизнесе, в индустрии, в учебе, в образовании, в медицине, любую землю, служение, которое Господь тебе дает, которое Он тебе обещает. Как только что Он тебе отдал это откровение, знай, что оно уже было занято кем-то, во-первых. И во-вторых, как только что откровение идет к тебе, параллельно это же откровение идет кому-то. Потому что написано, однажды ты сказал, и дважды слышал я. Поэтому в то же время, как ты был послан в Россию, кто-то тоже был послан. Поэтому, если ты подумаешь, что это только я теперь буду здесь, ты ошибаешься. Поэтому мы должны иметь большое сердце,
достаточно большое, чтобы внедрить, should be, принимать, вместить в себя всех и любить всех. Бог говорит, однако, когда речь идет не о христианском служении, но когда речь идет о мирских делах, когда, есть два царства, вы это знаете. Царство тьмы и царство света. Царство добра и царство зла. Но если мы же представляем, каждый представляет какое-то царство. И в миру тоже. Все работают. Кто не работает для царства Божьего, кто не знает Христа, он работает для мамоны или для себя. И все это он обозначает, он представляет царство тьмы. Царство мира сего. И следовательно, противостояние всегда идет между этими двумя царствами. Поэтому в этом случае эту землю обетованную, которую Господь обещал Израилю, уже была занята представителем другого царства. И они, как представители Царства Божьего, приходят с Царством Божьим, чтобы навязывать Царство Божие и взять эту территорию. Поэтому в этом случае иначе не дано. Никак им не взять эту землю, как только через путем войны и сражения. Потому что та земля была занята не просто не какой-то другой церкви. Даже в то время, когда она занята, когда это даже христианская церкви соседние, иногда и сражение неизбежно, потому что плод мешает людям. Иногда они сражаются между собой, хотя они строят одно и то же царство. Поэтому вообще глупо, чтобы христиане сражались между собой, потому что мы представляем одно то же самое царство. Но в том случае, как здесь, допустим, давайте посмотрим 28 стих. Пошлю перед тобой шершней, и они погонят от лица твоего Евеев, Хананеев и Хетеев. Почему эти шершни, которые Господь пошлет, должны были прогнать этих народностей? Это же народов. Эти Евеев, Хананеев и Хетеев, это же не другие животные. Это не другие насекомые. Это же не насекомые. Это народы. И он говорит, что он пошлет эти насекомых на них, эти животные на них, чтобы прогнать этих народов. Почему? Задается вопрос. Почему Богу нужно было прогнать целых народов из их земли, чтобы дать эту землю Израилю? Очень просто. Потому что тот народ не представляет царство света, царство небесное. А царство мира сего, это закон Бога. Это будет все равно. Царство этого мира будет однажды царством нашего Господа и Христа Его. И это будет только через Его церковь, через людей, которые Он наполняет своим духом, через людей, которые Он уже принес царство Божье внутри их, нас, через которыми Он наполнит своим царством, чтобы мы могли принести, мы могли быть посланы им и принести царство Его внутри нас, в те же сферы жизни, куда сейчас, на сегодняшний день, там, где царствуют и царят нечестивые, и беззаконные, и люди, которые творят дела тьмы, и люди, которые служат мамоне, и люди, которые служат системе мира сего. Бог наполняет нас, спасает нас сначала, наполняет нас своим призванием, своим царством и своим призванием, чтобы мы могли это царство принести в эту сферу жизни. И там, где царили и царят, на сегодняшний день мафиозники, бандиты, коррупционеры, и кого только вы можете думать. Люди, которые уничтожают и друг друга, которые не живут по Слову Божьему, но наоборот уничтожают Царство Божие, которые наоборот противостоят Царству Божьему. Бог говорит, царство мира сего все равно будет мое. И я буду это захватывать только через моих людей. Поэтому Бог так придумал, что никто из нас не спасается просто так, теоретически. Но просто так, чтобы мы пойдем в Царство Божие, а потом. Нет, мы спасаемся, и это обозначает, что Его Царство Божие, которое на небе, оно приходит внутри нас. И все величие, и все могущество, и все силы, и вся мудрость, и все способности этого Царства, включая небесное воинство,
оно стоит за мною. И мне нужно иметь веру, чтобы поверить Богу, что Он со мною, что Его царство, вся Его величие во мне, и что ничего не устоит передо мной, и что то, что внутри меня, больше того, против чего я иду, оно больше того, против чего я, того народа, чего я должен выступать. Я имею достаточная сила, я имею слишком много силы, я имею слишком много способностей, чтобы покорить этих врагов, чтобы покорить этих атеев и этих иусов, этих всех людей, которые там занимают эту площадку мою, эту землю мою. Это не проблема, Бог во мне, я это знаю. Но в этом часто мы теряем и терпим поражение. Мы не доверяем Богу. Наша вера не хватает, чтобы довериться Богу, что Он во мне, Его величие, Его могущество во мне, и эту землю, оно мне покорно. Это бизнес, оно мне покорно. Это не без проблема, я могу его завоевать, я могу его взять, потому что Бог со мною. И Бог здесь говорит своим людям: у меня есть ужас, который я могу послать перед тобой, чтобы это тебе помочь делать. У меня есть страх, который я могу послать. Я могу привести вообще их в ужас. Это не проблема, это моя сила все делать. Я всемогущий Бог, и ты мой представитель. Ты идешь от имени моего. Я посылаю тебя. Это значит, я уже решил тебе дать. Поэтому даже не думай, не сомневайся об этом. Не думай, насколько они крутые. Не думай, насколько они большие на сегодняшний день. Если ты так начнешь думать, это значит, что ты тут же совершает те же самые грехи, которые совершил эти все 10 заглядателей. Это значит, ты начинаешь говорить: они все гиганты, они все исполнили, мы не можем брать. Это значит, Бог таких людей только одно сделает с тобой: Он истребит тебя в пустыне. Все. У Бога есть только один выход: уничтожить тебе и дать твоему ребенку потом идти взять эту землю. У нас нет выбора: либо поверить Богу, либо подвергаться истреблению от его лица. Просто мы пропадем просто. Поэтому давайте поверим Богу, что Россия подвластна нам. Бог насадил на этой земле. Мы можем привести Россию к Богу. Мы можем привести возрождение в Россию. Мы можем привести возрождение и изменение в эту землю. Бог посылает нас. Это не потому, что мы хотим это делать, а потому что Он избрал нас. Это не я сам себя избрал. Это Он меня избрал. Почему именно меня Он избрал, я не знаю. Но Он поверил в меня. Он говорит, что ты иди, насади мое царство туда. И второе, то, что часто нас путает. И почему мы оказываемся не способны творить дело, которое Он призывает нам творить. Мы часто порою отвлекаемся в сторону. Вместо того, чтобы начинать идти целенаправленно утверждать Его царство, мы начинаем заниматься своими делами. Мы начинаем заниматься Евангелием, спасением. Как мне есть, как мне одеваться и во что мне одеться. Во что мне одеться, что мне кушать, что мне пить. Мы начинаем думать о выживании. Моя семья, квартиру, частный дом, автомобиль, Мы начинаем использовать Божьи ресурсы, вера Божья, Его могущество на то, чтобы только удовлетворить свои какие-то частные потребности. В то время, когда Он говорит: для царства я тебя спас, для царства я тебя искупил, для царства я отдал свою жизнь за тебя, ради царства я отдал мое могущество тебе, ради царства я подарил тебе мою веру, ради царства я открыл самого себя тебе, ради царства я пришел в твое сердце, ради того, чтобы ты мог стать моим представителем, чтобы ты мог стать носителем моего царства, чтобы ты мог идти утвердить мое царство, не просто подумать и переживать о своем выживании, а чтобы ты мог принести меня в эту сферу жизни, а ты начинаешь отвлечься и отвлекаться на мелочи жизни. Вот почему Иисус так огорчался, когда Он смотрел на толпу, которая следовала за Ним. Он принес им царство, а они видели эту силу, которая у него была. Они видели эти чудеса, которые Он делал. И они думали, что эти чудеса все только ради того, чтобы восполнять их потребности. И они начали только окружать Его, только чтобы получить исцеление, только чтобы получить чудеса хлеба, только чтобы есть, шесть, чтобы было из 5 рыб, накормить 20 000 человек. Они начали использовать
Его силы, Его могущество на частные и личные потребности. Иисус настолько огорчился однажды, что в Матфея 6 глава, Он начал просто изливать свою душу и говорит: ребята, вы не поняли, ну ищите прежде, ну вы не поняли, чего нужно искать. Не это все надо искать. Вы начинаете поступать, как люди мира сего, которые думают о том, что мне есть, что мне одеться и что мне пить. Это не ваша судьба вообще. Вы уже вошли в другое царство. Это вообще вы люди предназначения. Я царство вручаю вам. Я царство доверяю вам. А вы начинаете думать об этих вещах все. Об этом всем переживаю. И должны переживать язычники. Это люди мира. Вообще язычники должны думать об этом. Ну разве вы не видите воронов? Разве вы не видите птицы? Разве вы не видите, которые, знаете, травы, которые растут? Они же не позаботятся. Потому что они живут ради чего я создал их. Они исполняют свое предназначение. Вот вы начнете исполнять свое предназначение. Вы начнете принести царство в то призвание, куда я призвал вас. И вы будете одеты лучше, чем эти травы. Вы будете напитаны лучше, чем эти воронов. Только начните, как и они, начните сосредоточиться на то, чтобы принести мое царство. Ту сферу жизни, которую я призвал тебе, чтобы их принести. Займись царством. Ищи царство. Ищи правду его. И все это так приложится, что тебя будет тошнить только от них. Дай Богу славу. Отвлекайся частными делами. Также не будь остановлен страхом перед могуществом тех, которые занимают теми землями пока. Они невеликие перед Богом. Все под Богом ходят. Ты можешь взять эту свою землю. И консеквенция Бог может тебе в руки дать. Почему я никогда не боюсь? Не дай Бог, чтобы вы даже знали половина того, что я прошел на Украине. Бомбы уже были представлены к моей машине раньше. Киллеры 3 раза уже были посланы ко мне. Люди уже создали отдельный отдел при кабинете министром, только чтобы заниматься моим выдворением. Сама генеральная прокуратура страны занималась моим делом. Не один год. Я судился уже с прокуратурой раньше. Я судился даже кабинетом министром Украины. Чтобы вы знали, что не важно, насколько велик твой враг. Но если он тебя посылает на эту землю, он пойдет перед тобой. Но почему тогда? Иногда даже когда мы правильно живем, иногда когда мы даже правильно шагаем, почему я не вижу Божье действие? Чтобы он послал эти шершни. Почему он не послал эти шершни, чтобы мне помочь прогнать моих врагов? Почему он не вступает вместо меня? Есть причина на это. Он даже говорит, если ты не будешь делать вещи правильно, а я могу дать эту землю в твою руку, но я не дам в твою руку. Я не дам потому. Поэтому я проповедую на такой проповедь. Причина твоего ограничения. Твоего ограничения. Есть причина, почему Бог не дает тебе простор. Есть причина, почему Бог вообще не позволяет тебе пока царствовать на этой земле. Потому что ты должен иметь правильное понимание пока. А какая это причина? 29 стих. Не выгону их. Он не выгонит их. Он не может. А он не сделает. Город, который он послал вам пастором. Это же он послал вам пастором там. Если это он, значит он заинтересован. Поэтому он призвал вас на это. Но это не делает. Почему? Бизнес, который он тебя поручает, он не убирает препятствия с пути. Он не выгоняет препятствия. Он может это делать один день и дать тебе владеть этим бизнесом полностью и господствовать там. Но он это не делает, и говорит, не выгоняет, и не сделает. Почему? Не выгону их от лица твоего в один год сразу. Чтобы земля не сделалась пусто и не умножились против тебя звери полевые. Кто-нибудь, можно кому-то еще прибежать сюда ко мне? Давай, дорогой. Бегом только. Допустим, Бог говорит,
Смотри на эту сцену. Оттуда все это я тебе даю. И вот эти все твои враги окружают тебя пока. Но ты начинаешь отсюда. А ты скажешь: Господи, почему ты мне сразу не дашь? Освободи, выгони эти все врагов, которые занимаются бизнесом пока. Компьютерный бизнес, допустим. Они развивают технологии, они развивают рекламы, они это все делают. Давай, ты мне сказал, ты мне дашь. Ну, давай, дай. А Бог говорит: а я тебя не дам, не могу так делать. А почему, Господь? А вот, потому что если я всех их выгону сейчас сразу, всех твоих конкурентов, то, во-первых, ты слишком малочислен сам. Ты не способен, ты еще не развиваешь твои мускулы достаточно, чтобы управлять этой землей. А если я дам весь компьютерной индустрии России в твои руки сейчас, а ты еще вообще не способен справиться с одним компьютером, тем более вся индустрия, и я уже озару всех противников твоих, если я их озару, некому потом строить индустрию, это компьютерный в обществе. Вся экономика России из-за тебя развалится, только потому что я, Бог, неразумно поступил. Потому что я тебе дам всю экономику, индустрию, компьютерную индустрию, ты должен все это охватить и все. А ты сидишь у себя, в селе Измайлове, в то время, когда вся Россия должна электроэнергия питаться, и воды питаться, и все. А ты не можешь компьютер на это самое наладить. Все эти же люди, которые думали, что ты хороший, это он должен быть нашим лидером, нашим президентом, которые хотели тебя. Когда все, система развалится и перестает работать, они все придут тебе с палками и со всеми мечами, чтобы тебя уничтожить. Ты уже не будешь таким хорошеньким для них. Они сами тебя выгонят оттуда. Вы понимаете, какой психологии, что я это сказал? Он говорит: я могу их выгнать сразу из земли, но это тебя, ради тебя, пока я их держу. Потому что пока они там занимаются компьютерной технологией, пока ты развиваешься своего села Измайлова, чуть-чуть поднимается, у тебя пока 60 работников, пока ты поднимешься до 300 работников, пока ты поднимешься до 3000 работников, у тебя один завод, пока ты развиваешься вот так, пока у тебя один дизайнер, один специалист, пока у тебя будет 300 специалистов, они занимаются эту землей, территорию вокруг тебя, и в это время они развивают технологию на следующем уровне, на следующей стадии. Не стоит на месте технология, и тем более не уничтожается. Рекламный бизнес, они продвигают это все, рынок, перед тобой, пока ты еще внизу, пока ты еще развиваешь, укрепляешь свои силы, все территории готовятся. Получается, эта индустрия полностью не страдает. Наоборот, она возделивается. То есть, возделивается. Я смогу тебе отдать в руки эту землю только когда я увижу. Потому что то, что я сказал Адаму. Адам, что он сказал Адаму: храни и возделивай эту землю. Только когда я увижу, что ты сможешь хранить, ты сможешь держать, ты сможешь возделывать, ты сможешь сохранить производство. Вот поэтому, слушай меня внимательно, вот поэтому, пока ты не будешь готов в состоянии хранить и охранять и возделывать, поэтому 30 стих. Мало-помалу. Кто-нибудь скажите мало-помалу. Кто-нибудь скажите мало-помалу. Кто-нибудь скажите мало-помалу. Мабу, вы поняли меня? Не потому что Бог против тебя, Он тебя не дает то, что ты просишь пока. Не потому что Бог жестокий, или не потому что Бог не слышит молитву, а потому что Бог слишком мудрый. Кто-нибудь скажет: спасибо, Господь, что ты не опередил меня. Бог не хочет дать тебе то, что тебя завалит.
Допустим, ты пастор. В городе Москвы. И ты уже... Как все? Ты уже молился. Чтобы бизнесмены пришли в свою церковь. Чтобы банкиры пришли. Чтобы политики пришли. Чтобы наркоманы бывшие, алкоголики и все пришли. Наверное, ты молишься, чтобы пришли в твою церковь 5000 человек. Может 10. Может 50. Молодец. В принципе, в этом желании греха нет. И Бог даже способен это делать за один день. Не то, что за один год. О, Валентина Яковлевна приехала. Здравствуйте. Это вот тот бизнес-пастор, который они говорят, их учредитель, их мама духовная, за которой они хвалили, и ждали. Вот она наконец объявилась. Вот. 5000 человек сразу, чтобы пришли в твою церковь один год. Молодец. Но Бог это не делает сразу, потому что Он знает, если 5000 грешников придут покаяться в твоей церкви сейчас, а у тебя пока может быть 50 человек, ну может быть 100 даже. Пришли наркоманы, надо будет работать с ними, чтобы они перестали быть наркоманами. Пришли банкиры, которые коррупционеры, надо будет с ними работать, чтобы они перестали быть коррупционерами, чтобы они начали жить честно, бизнесмены. Пришли политики, которые только говорят, демагоги обманывают, и ты говоришь, надо будет их переделывать, чтобы они начали жить честно. Но ты не успеваешь, потому что ты слишком, твоя сила мала. Твоя сила мала. Ты малочисленный пока. Твои 100 человек, 5000, кто поглотит другой? Если 5000 человек сразу, а ты имеешь только 100, у кого большинство? Конечно, твои 100 вообще растворится быстренько среди них. А они еще наркоманы, они еще обманщики, коррупционеры и так далее. Они так завалят всю свою церковь, что Бог не хочет, чтобы его царство было захваченным царством мира. Наоборот, он хочет, чтобы его царство захватило мир. Поэтому Бог мудрый Бог. Он тебя не даст сразу вербить, чтобы тебя завалили на твою голову. Чтобы превратить еще маленькие, это 100 человек, которые у тебя были, которые уже нормальные. Чтобы их еще превратить такими грешниками, как все. Чтобы ты сам вообще уже отступил. И уже стал вообще, как уже непонятно, где пастор, где бандит вообще. Потому что ты слишком поспешил глотать то, что ты не можешь вживать. А она задевает, или как, засреет потом. Поэтому 30 стих. Что? Мало по... Что? От чего тогда зависит вот это потрошки? Не патроны, а потрошки. Это украинская мове мы говорим. Патроны тут не нужны. Мы не используем патроны. Вот. Мало-помалу буду прогонять их от тебя, доколе ты не размножишься. Бог ждет, чтобы ты размножился. Послушайте, Бог не ждет, чтобы ты вырос. Он не говорит, доколе ты вырастешь. Он не сказал слово вырастешь. Он не говорит слово вырос. Он говорит, доколе ты не размножишься. Давайте мы все скажем, ты размножишься. Что имеется в виду? Доколе ты не размножишься и не возьмешь во владение земли сию. Ты должен сам размножиться.
и взять землю. Послушайте сюда. Он не говорит, пока ты не вырастешь. Иногда мы растем в церкви. Но Божья логика другая. Церковь нужно размножать. Или вернее, не надо, чтобы церковь росла. Окей, вы не понимаете мой язык. Давайте я вам приведу пример. Можно расти в церкви, допустим, за счет членов чужих церквей. Мы растем в церкви. То взятками, то гуманитарками, да? Можно расти в церковь как хочешь. Да, по 1 килограмме муки, да? Полный залбурет. О! Это пастор Галина дает рецепты, как можно расти в церковь. Но не то, что Бог просит. Вот, посмотрите, все, начало 90-х, все эти церкви, которые были рощены, и оплодотворить сначала, надо сначала плодиться. Что значит плодиться? Какая разница между плодиться и размножаться? Это потому что размножаться не бывает сразу. Нельзя одному сразу размножаться. Он должен сначала плодиться. Должен быть сначала плод, должен быть единицей. Поэтому церковь не может быть сразу 1000, но на один день. Может быть за один год. Или за один, поэтому надо сначала, если будет 1000 за один день, ты не успеешь родить их. Ты не успеешь плодить себя в них. Ты не успеешь себя вкладывать в них. Ты не успеешь суд свою в них переложить. Произрастить. Вы понимаете меня или нет? Поэтому это то, что он говорит. Но вы, ребята, вы должны размножаться. Сначала надо плодиться, а потом плод, который уже есть, плоды, которые уже есть, начнут размножаться. И только когда вы размножаете 28 глава, 28 стих Бытие 1, тогда после этого вы сможете обладать землею. Вот поэтому написано в этом 30 стихе здесь, Исход 23, что когда ты размножишься, и тогда ты столько сможешь взять обладание землей. То есть ты должен сначала плодиться, размножаться, и только тогда ты сможешь обладать землей. Это процесс такой. Это то же самое, как я. Приехал в Киев. Первые 7 лет, первые 5 лет в Киеве, до 2000 года, наверное, мало из вас, кто слышал обо мне или о нашей церкви. Правда, в России. До 3-5 лет тому назад, ну даже 5 лет тому назад, наверное, никто из вас вообще не слышали, правда? Но в это время мы уже есть. 5 лет тому назад мы уже имели 3000 человек. Или еще 3000. Но в это время это еще был, стадия, когда мы у себя плодились и размножались у себя. Но когда мы уже начали размножаться больше, в 2000 года, это другой уровень пришло. Все Россия за один год. Весь Советский Союз узнали нас. Потому что мы уже сначала плодились, я размножил себя. Поэтому я не боюсь. Мне не надо обязательно жить в России, чтобы то же самое, что происходит в России, происходило здесь. Я уже производил себя. Я уже размножил себя в детях. Мне не надо быть в Украине, чтобы Бог продолжает там работать. Я уже размножил. Вот почему нужно именно размножать себя. Если ты только веришь их, ты ничего не имеешь. Вы понимаете меня? Только то, что ты растил, ты произрастил, только оно может продолжать это суд держать. Поэтому церковь, если вы хотите строить настоящую церковь, вы должны сидеть. Поэтому первые 7 лет нашей церкви я не ездил за границу. Я сидел в церкви, только и учу. Только и учу. Я езжу по многим странам. Я еще не видел никакую другую церковь, где изобилие проповеди учения, как у нашей церкви. Потому что даже пасторам, мы говорим, возьмите кассет. 500 кассет нужно послушать каждому человеку, прежде чем стать пастором в нашей церкви. 500 кассет. Если он должен все слушать. То есть столько учения, столько, потому что я сидел, и я этим только занимался, чтобы себя умножить, прежде всего. Чтобы себя переложить. И после этого я могу быть свободным.
Потому что процесс уже пошел. Если вы начнете умножаться, это уже для времени, чтобы начинать обладать землей. И Бог говорит, пока ты не начнешь размножать себя, не расти свою церковь, не расти свое служение, свою землю, свой бизнес, но размножать, то же самое в бизнесе. Производишь ли ты? Вот, допустим, поэтому в нашей церкви, почему мы делаем лидерскую школу? Каждый март, 3 марта в этом году до 7, всю неделю мы делаем лидерскую школу, чисто для наших людей. Теперь мы уже приглашаем все остальные, потому что другие пасторы хотели. Я ращу, я произращу своих пасторей, своих членов, все, которые хотят что-то состояться. Я постоянно кормлю их, постоянные конференции, постоянные семинары, постоянные, лидерские учения, постоянно, я ращу постоянно их. Каждый октябрь то же самое. Это кроме годовщины и так далее. Мы систематически заседаем. Это не потому, что мы просто хотим делать программы. Я знаю, что я делаю. Только по мере того, как ты сможешь себя размножать, только это будет необратимый процесс. И этим только ты доказываешь Богу, что Господь, я готов взять эту землю, которую ты мне призываешь. Теперь я готов взять эту землю. Только этим твоим размножением себя, какой скоростью ты можешь это делать? Один епископ пришел ко мне, харизматический. Один из лидирующих лидеров Украины. Один из деноминаций, которые бывший в Советском Союзе известно. И он пришел ко мне, и когда я говорил 2 года тому назад, что у нас 1000 лидеров домашних групп. А это неправда. Я специально сказал скромно, чтобы на меня не налетели. Потому что на то время у нас было 1500. А он говорит, он так думает, он говорит, Сандей любит преувеличивать, Сандей любит просто говорить цифры. Он пришел ко мне в офис и говорит, Сандей, зачем тебе это? Подумай, Ульф Экман. Сколько он уже в служении? У него даже 1000 лидеров в своей церкви, домашних групп. Посмотри, Лидяев, раньше тебя начал. Тоже у него нет. Он начал называть мужей Божий, что у них нет. Как это у тебя будет за 6 лет? А я говорю, каждый может делать только то, к чему он способен, то, что он знает. Только то, что открыто человеку, он способен делать. Нам уже открыто, теперь мы уже не потим, мы только уже парим. Вы не поняли меня? Или неправильно? Не потеем, мы уже не потеем, мы только парим. Вы не поняли мой язык? Вы поняли, да? Наши глаза уже открылись. Откровенно уже пришел в наши сердца. Мы перестали потеть. Теперь только и парим. Alright? Я говорю, это зависит от того, что кому открыто. Я не хочу сравнивать себя с кем-то. На сегодняшний день у нас больше 2000 домашних, почти 2500 лидеров домашних групп. Но это еще ничего. Я знаю, что есть больше потенциала дальше. Но вы знаете, как это производится? Не случайно, не потому что я проповедую по четвергам, а не по средам и по воскресеньям. Это ничего не дает пасторы. Пасторы, слушайте меня. Просто проповедовать на регулярное служение, это не растет, это не умножает и не размножает вас в церкви. Нужно иметь целенаправленные программы, системы обучения и передачи. Это то же самое к бизнесменам, то же самое для лидеров производства, то же самое те, которые призваны во все другие отрасли служения. Вы должны заниматься с теми людьми, которые вы дали. Поэтому 7 лет первые в Украине, нашей церкви, я не ездил. Я сейчас езжу 2 раза в месяц, минимум я езжу. Иногда 3 раза. 2 недели в месяц меня сейчас нету в Киеве. Потому что уже дошел до этапа размножения, когда мои дети... Я сейчас, кто-то говорит, как вы успеваете все? Сейчас у вас много людей. Может быть, когда у вас было меньше церкви, может быть, тогда, я говорю, наоборот. Когда у меня было меньше людей в церкви, тогда я больше всего трудился. Сейчас, на самом деле, даже я прихожу на духовный совет или на молитву, я просто там сижу. Я даже прихожу в конце. Потому что уже дети есть, которые это делают, справляются без меня. Потому что из всех 20 тысяч, которые есть в нашей церкви в Киеве, только 5 тысяч из них или 6 тысяч ходят в центральную церковь.
остальные 15 тысяч ходят в душевной церкви. Это мои дети уже пасут. Мне не надо уже напрягаться и так далее. Я больше сейчас имею времени, чем в начале. Только благодаря размножению. Он говорит, когда ты размножишься, ты тогда доказываешь Богу, что ты готов принять доверие. Нужно обязательно каждый день готовить кадров. Каждый день, не только готовить кадров, а переложить себя в них. Потому что некоторые хотят готовить кадров за счет других приезжих проповедников. Это никогда не получится. Потому что когда ты только полагаешься на приезжих проповедников, ты только получается очень спасти свою церковь чужими огородами или травами. Надо, чтобы ты себя размножал. Окей, допустим, давайте как Иисус это сделал. Откройте быстренько Евангелие от Иоанна. Я вам кое-что покажу, может вы поймете. Евангелие от Иоанна, 5 глава, 26 стих. Я закончу сейчас. 5:26. Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сыну дал иметь жизнь в самом себе. И Ему дал власть производить и произвести жизнь, производить суд. Слушайте сюда. Бог имеет жизнь. Бог есть автор жизни. Он говорит, как Отец мой имеет в себе жизнь, так Сыну Он дал иметь в себе также жизнь. И поэтому у Иисуса есть такая уверенность. Прийти в эту землю и посеять эту жизнь, чтобы эта жизнь умножилась и размножилась свою собственную жизнь. Потому что Он принес та же самая жизнь Отца, та же самая жизнь, которая в Отце, оно дано в Нем. Отец мой имеет жизнь в себе. Поэтому Он дал Сыну также иметь жизнь. И Сын говорит, всякий приходящий ко мне не умрет, но будет жить и иметь жизнь вечную. Потому что Отец дал Ему эту жизнь. То есть, что такое размножаться? Это значит мою жизнь умножить так, чтобы я передал то, чем я живу. То познание Бога, которое у меня есть. Я должен себя размножать, мою жизнь передать моим людям. И настолько мне удается это размножать их, кто-то другой не может прийти, принести и передать это им. Поэтому мы должны сами сидеть и заниматься обучительным процессом. Я могу учиться сам у других, сделать их незнание, их откровение моим откровением, их незнание мое знание, а потом брать это и сам должен переобучать их моим людям, чтобы моя жизнь, мое счастье вошло в них. Вот это называется размножаться. И Бог говорит, когда ты будешь размножаться, по мере того, как ты размножаешься вот так, по мере того же, я буду тебе дать обладать твою землю. Мало-помалу. Мало-помалу ты умножаешься. Если тебе удастся, как мне удалось, за 8 лет так размножаться, потому что я так за 8 лет интенсивно размножу себя, поэтому 8 лет за это короткое время Бог мне дал иметь большой результат. То есть, насколько тебе удастся это принцип выдержать, чтобы размножить себя в других, это то, что определяет, насколько мало. Может быть, совсем мало-помалу. Может быть, мало-помалу так. Или может быть, мало-помалу так. Или может быть, мало-помалу так. Сразу. Мало-помалу Бог тебе. Это зависит от тебя, насколько ты умножаешь себя в те, которые Бог тебе доверяет. Нет проблемы Богу отдать тебе ту землю, которую Он тебя призвал. Это в бизнесе, это в индустрии, это в молодежи, это в служении, это в любом призвании. Однако, насколько мы с вами способны умножать себя в других, произвести лидеров. Поэтому именно и Павел понял это и сказал, подражайте мне. Он сказал своим ученикам, своим церквям, подражайте мне, как я Христу. Он хотел произвести подобное себе. Причина твоего ограничения на сегодняшний день, почему ты не имеешь то, о чем ты всегда желал, о чем ты всегда молился. Бог говорит, ну перестань молиться, ну чего ты болтаешь? Разговоров много. Но начни заниматься делом, ну. И не придется тебе завидовать других. И не придется думать, что Бог лицеприятен. Вот, первые 5 лет, вот я так этим занимался в Киеве, и сразу нас уже знали в Киеве. А потом уже нас знали на Украине. Мало-помалу.
Начала. А потом мы стали самой большой церковью на Украине. А потом самую большую церковь во всей СНГ. Сейчас самую большую церковь во всей Европе. И сейчас, сначала, раньше меня знали только в СНГ, теперь начинают знать в мире. Мало-помалу. И это независимо от того, как ты начал и когда ты начал. Это зависит от того, насколько ты можешь трудиться над тем, который Бог тебе доверяет. Займись тем, чтобы царство Его пришло в ту землю, которую Он тебе доверяет. И только этим посвящай себе. Только этому посвящай себе. Учись, образуйся, получай знания, максимум образования. Занимайся и будь уверен, что ты не ищешь своего. Ищи свои мотивы. Что Господь, я не ищу, что есть, во что одеться, что пить и так далее. Я ищу прежде всего твое царство утвердить. Я только ищу, чтобы эту землю, которую ты мне дал, чтобы твое царство полностью обладало. И ради этого я тружусь. Если Бог это увидит, и увидит, что ты умножаешь, размножаешь себя в других, Он тебе даст без проблем полное обладание ту землю, которую Он тебе дал. Давайте воздадим Богу славу. Спасибо. Дайте ему славу.